Друзья, доброго денечка. Дивіться, еще у нас осёма на выдаче. Рамочки в багажнике, так что люди потом сами прикрутят, будут им чистить там. В общем, 16 рик на пневме, 76 тысяч пробег, ну там уже майже 77. На девятнашках, ках видите, как красота. она, бачите, кажется, что черная. А она не черная, она вот такие вот поля. На ледах, видите, на пневме на люке. На двойном стеклопакете. Кстати, до речи сзади на Санта-Фешках тем, как двойные стекла идут. А тут нема. Зато Алькантара есть. Шкиряный салон, видится, климат. Вот у нас тут здоровенные стекла толстенные. Память, музыка, проекция. Электросоединение, атаманочки. В общем, полный фул. Ось таке от, гарне колесо і до речі тут є передня камера. Я, чесно говоря, не бачу, щоб по шостой було. А вчора заїжджаю на ТОВ. Там неї тут камера. Топові фонарі і тому подібне. В общем, достойний апарат, на них цінники упали. Он вже і владелець притарахтів. Так що, Серега, будеш в ролике себе дивитися. Все, друзі, у нас як завжди, все на... дружбе, на доверии. Всем хорошего дня и хороших выходных.